Моя работа называется Как можно дальше. Это название цепочка из цитат от Пиориджа до Кена а Кизи. Это третья часть трилогии, которую можно условно разделить на прошлое, настоящее и будущее. Работа состоит из трех элементов комментирующих и дополняющих друг друга: видео, звук и текст. В видео перед нами пустынный пейзаж, обрыв. Вдалеке дорога, идущая вдоль воды. Кадр статичен и неподвижен. В какой-то момент в кадре появляется автобус, из которого выходит группа людей. Предположим, что это туристы. Следуя за гидом, в руке у которой небольшая пальмовая ветка, они останавливаются у края воды. Все это выглядит так, будто они приехали на экскурсию. Послушав гида, они уходят, автобус уезжает, и в кадре на 9 минут остается все тот же пейзаж. Только небольшой куст на протяжении этих 9 минут колышется от ветра. В тот момент, когда из кадра уезжает автобус, в зале начинает звучать мелодия, исполняемая музыкальной шкатулкой, которая находится в дальнем углу комнаты. 9 минут – это как раз длина одного завода этой шкатулки. Это специально изготовленная механическая шкатулка, играющая мелодию, авторство которой установить достоверно невозможно. Существует греческая песня о любви, а также существует еврейская песня о проводах юноши на русско-японскую войну. Обе песни были написаны на одну и ту же мелодию около 110 лет назад и стали широко популярны впоследствии. Естественно, исследователи в зависимости от их симпатии приписывают авторство то грекам, то евреям. Вообще взаимоотношения евреев и греков, особенно на юге Украины, наполнены яркими и драматичными эпизодами. Например, некоторые историки утверждают, что первый еврейский погром на территории Российской империи случился в Одессе в 1821 году и был инициирован греческим населением, которое опустило слух, будто евреи убили в Константинополе патриарха. Мой интерес к греческо-еврейским отношениям не случайен и обусловлен в первую очередь моим происхождением. Исследуя сходство и различия судеб греков и евреев, я задался вопросом, а где бы мои греческие и еврейские родственники могли бы гипотетически встретиться, если бы они остались живы? Возможно, это могло бы произойти на берегу Куяльницкого лимана, во время начала Второй мировой войны довольно много жителей Одессы пряталось в этом районе в пещерах, в том числе и семья моей бабушки. Возможно, встретившись, они могли бы спеть каждую свою песню на известный друг другу мотив. Собственно, этот автобус из видео подвозит туристов к такому себе невидимому месту встречи предков последний элемент работы – это текст, который рассказывает и объясняет эту историю, объясняет контекст работы в иносказательной манере. Текст опирается на эссе Вальтера Бениамина «Рассказчик», в котором он говорит о мифе, ремесленничестве, обращаясь к текстам Лескова.